Так. Боже мой, куры. куры Скажите, пожалуйста, на каком основании вы здесь находитесь? А? Слушайте, так организовано все отвечают одинаково. Они рабочие, ничего не в курсе. Это кто-то их так моя А где хозяин? Хозяин вон пошел. Вот он сидит в машине. Подойдите к нему. Хозяин сидит в машине. В машине, да? Это он еще такой что-то еще, по-моему, по Выходите, пообщаемся. Людина летает. Людина? Давайте познакомимся. Вы взяли в аренду этот павильон? Вы знаете вообще, мы здесь костями ложимся за эту территорию. Вы в курсе? Вас кинули, ребята. Да. Да. Поэтому лучше отсюда быстренько сматывать удочки. Хорошо. Это, это реально, потому что вы понимаете, это территория. Которая тут защищается, и вообще здесь уже у нас в проекте то, что мы хотим, понимаете? А здесь строить вот этот вот нас, этот рынок хронический. Значит, еще раз говорю: мало того, что здесь на газовых трубах находится, пожалуйста, вот милиция здесь находится, общайтесь, будем контролировать, как вы будете отсюда съезжать.

А что значит у вас все есть? Можно как-то посмотреть ваши документы вообще? Что все есть? Эта территория Почему не имеет не права давать. Документы, что у вас все есть. Да тут газовая мережа, тут загони, можно вставать. А куда вы звонили газ, газовщику? Надо 104 было бы сейчас. 104, но она давала вроде бы... Кому она давала я свой не помню, телефон? Я... Она кому-то давала свой телефон. И они приезжали, они говорили, что нельзя здесь остановиться. Нельзя.